Итак, всем здравствуйте. Помните, да, из первого видео я вам рассказывал о нас немножко. В этот раз расскажу, вот именно будет видео, как заказать услугу, что нужно сообщить нам, если вы хотите сделать ремонт какого-то помещения. Часто бывает, что заказчики не знают именно, что нужно предоставить, какую информацию, чтобы им посчитали стоимость работ. Все достаточно понятно. Чем больше информации, чем она точнее, тем будет точнее и стоимость определена. Если мало информации, то определить сложно будет точную стоимость, если вы просто говорите, у вас есть квартира, даже в бетоне. Этого недостаточно, объясню почему. Потому что виды работ бывают разные, от этого и сложность этих работ, выполнения этих работ тянет за собой определенные усилия, время, и поэтому стоимость может сильно отличаться, допустим, от покраски стен до поклейки обоев. Разная подготовка стен, поэтому нужно выяснить. Так, сейчас в этом видео разберемся, как быстро и точно можно будет узнать, какая же стоимость ремонта будет вашего помещения. Что, значит, для этого нужно? Ну, нужно сразу, говорю, сказать, какая именно площадь помещения. В принципе, все ее должны знать по полу. По стенам не надо, ее достаточно бывает сложно высчитать точную. Там надо что-то убирать, что-то перемножать. А по полу очень просто. Допустим, там есть план БТИ, либо вы просто купили квартиру, вам же в любом случае скажут, какая там площадь, вы эту площадь как раз и сообщите нам. Ну, возьмем пример квартиру, допустим, 40 квадратных метров, распространенная однушка. Значит, площадь вы назвали, знаете, она 40 квадратных метров. Дальше виды работ, какие вам нужно сделать. Если вы заходите, там просто бетон, соответственно, там нужно будет сделать стяжку, штукатурку стен. Если квартира свободной планировки, значит, нужно будет еще и стены возвести. Стяжку, возведение стен, естественно, электромонтаж, сантехнику. Обратите внимание еще на трубы. Если решили отопление в квартире, это тоже об этом нужно сообщить, потому что это существенные затраты, такая серьезная работа. Поэтому это тоже нужно сообщить, сказать, что там еще предстоит, скорее всего, поменять отопление. Но вот менять или не менять отопление, я вам объясню, расскажу, вообще нужно это, не нужно, потому что там затраты приличные. Но это будет в следующих видео. Пока что мы определяем вообще стоимость общую, приблизительную хотя бы, но желательно точную. Значит, мы узнали квартира 40 квадратов, виды работ, да, вот как я перечислил, там нужно делать стяжку, все черновые работы, возведение стен, электрику, сантехнику, шпаклевку, наливные полы. Дальше уже начинается самое интересное, от чего зависит стоимость. Опять же говорю, важно знать, да, делаем ли мы стены под покраску или под обои. Это существенная разница. Допустим, стены под покраску процентов на 30-40 могут быть дороже, чем стены под обои. Потому что там больше видов работ, больше шпаклевки, больше шлифовки. Шпаклевка совсем другая, она должна быть как стекло гладкое. И выяснили, значит, стены, допустим, под покраску, потолки тоже существенно тянут за собой затраты, как на материал, так и на работы. Потолки самые дешевые – это натяжные. Почему натяжные? Монтируются быстро, трудозатрат, временных затрат меньше, работа легче. Обесценивать ее не нужно, там тоже нужно постараться, но по сравнению с потолками из гипсокартона или от штукатуренных потолков, натяжные потолки считаются самыми дешевыми из этих всех видов работ. Поэтому выбирайте, да, под свой бюджет и какие вы хотите сделать потолки, чтобы вам хватило и бюджета, и все было хорошо. Если под покраску, это тоже нужно сообщить. То есть либо гипсокартоном мы их сделаем, либо отштукатурим.
Бывает, что потолки, правда, в некоторых квартирах ровные, достаточно их просто шпаклевать. Но это нужно уже смотреть на месте. Это во вторичках, либо в новостройках. Там премиум класса, у них, правда, очень хороший монолит. Их льют так, что можно, правда, шпаклевать. Но есть тут тоже нюансы, о которых тоже позже вам расскажу. Не все потолки можно штробить. Можно делать только штукатурки, а вот штробить бетон нельзя. Поэтому со светильниками, встроенными в потолке, тут придется попрощаться. Либо рискнуть. Но я бы вам этого не советовал делать, лучше не штробить. Во-первых, это запрещено по СНИПам. Вот, выяснили, значит, стены под покраску, потолки, допустим, натяжные вы хотите. Санузел у вас совмещенный, сообщили об этом. И в санузле, скорее всего, по стандарту плитка, да, пойдет. Вот уже какая-то информация есть, прекрасно. Что можно к этой информации еще добавить? Я думаю, что можно снять фото, либо видео и прислать его мне на почту, либо на Telegram, WhatsApp. Я там посмотрю уже со своим профессиональным взглядом, оценочным, и уже пойму вообще в каком виде квартира и насколько она может вообще потянуть по ремонту, исходя из вашей информации, из внешнего осмотра. Какие есть там особенности, нюансы. Нюансов там много может быть, поэтому лучше визуализировать мне это все и показать на фото либо видео. После всей этой информации я уже все это изучаю, составляю уже примерно какую-то стоимость от и до. И вам эту стоимость говорю, а ваша уже задача это все подумать, принять и дать ответ. Устраивает вас стоимость, не устраивает, там, может что-то можно изменить, упростить какие-то работы, какие-то включить, убрать. И от этого стоимость тоже будет зависеть. Где-то меньше она будет, где-то больше. И дальше уже после согласования, после всех этих работ, если есть техническое задание или проект, то я могу уже составить смету. Могу составить смету из того, что вы мне рассказали со слов, но она может быть где-то не совсем точная быть, потому что в процессе могут выявиться какие-то еще работы дополнительные. Такое тоже может быть. Но об этих работах предупредим, скажем, подумаем, нужны они, не нужны. Есть работы, которые, как говорят хирурги, после вскрытия покажут. Допустим, пол в паркете старом, непонятно, что под ним, лаги или что-то еще. Нужно там лить стяжку или наливной пол нужно. Вот когда вскрываешь это все, смотришь, уже понимаешь уровнем лазерным, какой там перепад получается высот по стяжке. И тогда уже принимается совместно с заказчиком решение, что там вообще делать. Все это информируется. Без вашего ведома, без вас, без вашего оповещения ничего делаться не будет. Вот все самое главное я вам рассказал. Все очень просто, доступно. То есть сообщайте площадь помещения, виды производимых работ, фото, видео, если есть такая возможность, тоже присылаете. Если есть техническое задание или проект, его также можете высылать, это будет супер. По нему идеально и удобно считать смету. Ну и все. А дальше уже дело за нами. Мы все составляем, вам отправляем, а дальше вы уже принимаете решение. Иметь или не иметь с нами дело и так далее. Цены приемлемые, неприемлемые. Всегда говорю, можно найти дешевле, и всегда можно найти дороже. Но есть где-то золотая середина, мы вот придерживаемся этой золотой середины. Поэтому слишком дешево это чаще всего некачественно, слишком дорого бывает, может жаба задушить, а не переплатил ли я. Поэтому золотая середина – это самое оптимальное решение во всем. Вот ее придерживайтесь, и все будет хорошо. Естественно, надо правильно оценивать стоимость работ. Не то, что кто-то хочет там больше взять, и просто кто-то хочет хорошо, не спеша выполнить эту работу, не гнаться за деньгами, а гнаться больше за качеством. И сделать ее на 5 с плюсом. Поэтому это видео, надеюсь, будет вам полезно. Информация, которую я вам сегодня рассказал, поможет вам быстро и безошибочно определить стоимость ремонта.
Ну и также по смете, по той информации, которую вы присылаете, можно также посчитать и стоимость черновых материалов. Естественно, исходя из работ, которые там будут производиться, уже из этого можно уже примерно прикинуть, сколько же будет стоить черновые материалы. И также все мы составляем смету по черновым материалам, также все расписываем, будете понимать, что для чего будет покупаться. Всех обнимаю, всем был очень рад, что смотрите. Надеюсь, эта информация будет для вас полезна. Надеюсь, что ремонт пройдет для вас без хлопот и забот, и все будет хорошо. Всех обнял, до новых встреч.